Пу-бум, пу-бум, клубничка, клубничка, клубничка. Пора ее собрать. Прямо в мое ведро. Прям в мое любимое. Мое ведро. Мое ведро. Мое ведро. Оно сделано для таких же, как моих бро. Мое ведро. Мое ведро. Оно сделано для высших бро. Мое ведро. Мое ведро. Оно сделано для любителей собирания клубники и для про. Мое ведро. Мое ведро. В нем лежит моя клубника, мое ведро. О да, клубника, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ладно, всем хашки, с вами Велканал 13. В этом видео мы будем снимать клубничку, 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 клубничку. Все, ладно, мы нас... А вот эта камера, кстати, меня и снимает всегда. Сейчас, подождите. Я продолжаю, и сейчас я вам покажу два механизма. Очень интересные, пригодятся в доме. Так, сейчас давайте просмотрим, что у нас изображает вообще вот этот весь механизм. Это шкаф. Вот мы сейчас взяли, да, заглянули. Здесь жемчуг крана. Ну, дальше пролистнули. Здесь яйцо. Нет, мне нужно другое. Здесь огненный шар. О, то, что нужно. И берем, ложим другое. Все, пошли. Это очень довольно-таки легкий механизм. Я сейчас вам его покажу. Смотрите, берем, нажмем. Берем, ставим 4 блока вверх. Такой вот столб 4. Блин, берем только не липкий поршень, а обычный. Блин, я болею. Люди болеют. Очень болеют. Горло болит. Земля трясется. Ладно. Вот, мы берем здесь, ставим так вот. Ну, то есть оформляем, да? И здесь вот тут вот. Получается, вот этот блок мы не трогаем. Тут ломаем 3 блока. Ломаем еще 2. Ставим красный факел. Закрываем землей. Проводим этот рельсы электрические. Ставим блок. От этого блока проступаем еще. Ну, делаем как вот эту, типа вот такая вот ступенька, только чуть по-другому. Ну, типа галочка, короче. И ставим в 2 блоков вот этой лестницы этот блок. И проводим здесь вот так вот до верха. Почему там горит, здесь не горит? Надо поставить красный факел. И если у вас все будет вот так вот сделано, значит вы сделали правильно. И вот этот блок вот ни в коем случае нельзя ломать. Потому что у вас тогда будет сниматься 2 вагонетки. А сейчас уже запускаем. 4. Блин, неправильно поставила. Так нельзя, чтобы стояла вагонетка, а то она соскользнет и все. Вот мы здесь берем. И все. Механизм готов. Здесь мы ложим. Что-то криво. Что криво? Чтобы наглела, что ли? Еще дай мне наглела. Это вроде бы нормально все ставится. А что криво-то было? Что за бред-то? Такого раньше не было. Все вроде нормально. Ну вот вы видите, как работает этот механизм. Все очень легко, просто поршень выталкивает вагонетку, вагонетка едет и становится наверх. А та, которая была вторая, ну под этой, ой, над этой, становится теперь первым грузом. Все, сейчас приступаем к второму механизму.
Второй механизм это у нас камин. Камин из себя выражает, ну, очень, конечно, тяжелую часть добычи вот этих огненных шаров. А сейчас давайте приступим. Как его будем делать? Мы его будем делать вот так вот. Отступаем 3 блока и ставим такую рамочку. Тут ломаем 2 блока, ставим поршень. Тут ставим потом на него адский камень. Отступаем 3 блока и ставим тетридер. Ломаем 2 блока, ставим так вот. Верно сделаем? Да, верно. Потом здесь ставим так вот. Проводим. Потом еще 2 блока проводим. Так вот. Потом здесь мы проводим нашему поршню. Редстоун. И здесь уже проводим сам ставим репитер, раздатчик. Тут блок. И где-то здесь был шарик. Вот. И ложим огненный шар. Ставим кнопку. Сейчас вот у вас сначала так должно быть. Все работает, видите? В принципе, это и все. 2 механизма сегодня для вас. Это очень много. Они просто маленькие, и я не хочу их разделять, потому что они как-то вместе, походу, как-то сходятся. Вот у них 2 кнопки, там какой-то блок определенный отличается спереди. Ну ладно, что же хочу сказать вам. Еще хочу сказать по поводу... да не знаю, по поводу чего. По поводу... А вот, кстати, по поводу выживания вот этих всяких там хардкорчиков. Хардкоры будут даже по этому Майнкрафту. Вот сейчас будут. Скоро. Там на недельке. Почему редко выходят видео? Очень редко. Очень часто мне просто сбивается что-то там всякое. Ну, такое вот. И что еще? И давайте по поводу разных мини-игр на разных мини-серверах. Мини-серверах. На разных серверах. Тоже будут мини-игры, только если у меня не будет лагать запись при когда я записывала, короче. Вот я играю, да, у меня там бывают убийства всякие разные, а вот из-за этих убийств как раз-таки и лагает. Короче, ладно, потом это все вот обсудим в группе ВКонтакте. Я там все создала, вот у меня будет. Короче, ладно. Всем спасибо за просмотр. С вами была Велка013. Подписывайся на мой канал, ставь лайк, оставляй комментарий. И играю я сейчас на лаунчере Мистика и Лагера. Ну, а так, всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. Пока-пока.